Сколько стоит билет? 入場料はいくらですか? Для иностранцев специальная цена. 外国人は別料金になります。 Дайте, пожалуйста, один билет. 1枚ください。 У вас есть проспект на японском языке? 日本語のパンフレットありますか? Да, есть. はい、あります。 У вас есть аудиогид на японском языке? 日本語の音声案内はありますか? К сожалению, у нас нет аудиогида на японском языке. 残念ながら日本語の音声案内は用意していません。 Мне нравятся иконы. 이콘が好きなんです。 Иконы вот здесь. 이콘はこちらに展示されています。 Где икона Андрея Рублёва Троица? Андрей Рублёвの聖三位一体はどこにありますか? Давайте я покажу вам, где находится это произведение. 作品があるところまでご案内しましょう。 Чьё это произведение? これは誰の作品ですか? Это произведение Ильи Репина. Илья Репин の作品です。 Художник Илья Репин относится к художникам-передвижникам. Илья Репин は移動派です。 Он ярко описывал противоречия, сложившиеся в обществе. 彼は大胆に社会の矛盾を描き出しました。 Он писал необычайно проникновенные портреты и полотна на исторические темы. 彼は洞察力あふれる肖像画や歴史をテーマとする絵も描いています。 Здесь можно фотографировать? ここで写真を撮ってもいいですか? Нельзя. ダメです。 Здесь фотосъемка запрещена. ここは撮影禁止です。 А здесь можно? ここでは撮ってもいいですか? Можно, но вспышка запрещена. 撮ってもいいですが、フラッシュは禁止です。 Кому посвящен этот памятник? これは 誰の像ですか? Павлу Третьякову. Павел Третьяков の像です。 Когда жил этот человек? いつの時代の人物ですか? В 19 веке. 19世紀に生きていました。 Что сделал этот человек? どんなことをした人ですか? Он был основателем Третьяковской галереи. 彼はトレチャコフ美術館の創設者です。